Добрый день! В эфире передача «Акцент». И сегодня у нас в гостях этнограф, преподаватель исторического факультета СФУ Александра Николаевна Прокопьева. Здравствуйте, Александра. Добрый день. Каковы современные тенденции якутского национального костюма? У кого из известных личностей и политиков республики костюм является наиболее удачным? Какие наиболее распространенные ошибки бывают в стилизации национального костюма? Ответы на эти и другие вопросы вы услышите в данном выпуске передачи «Акцент». Началась пора нашего главного праздника – Исэха, и поэтому сегодня мы поговорим о национальном якутском костюме. И можете ответить на вопрос, каковы сегодня тенденции якутского костюма? Сегодня мы переживаем очень интересный момент, когда вообще населению стало очень интересно очень интересный традиционный национальный костюм. Сегодня к празднику Исэх готовится особенно, и подготовка это иногда идет на протяжении всего года. По поводу костюма можно сказать, что есть два основных направления. Первое – это продолжение традиций, когда люди предпочитают одеваться по канонам, которые были заданы еще в XIX веке. Второе – это когда традиционный костюм стилизуется. Это больше характерно для молодого поколения, для среднего возраста, когда хочется, видимо, внести что-то интересное и добавить что-то свое. Кого из политиков или известных личностей республики вы бы выделили, и чей костюм является интересной и удачной стилизацией якутского национального костюма? Из современных политиков я бы выделила Есенина Сергеевича Николаева. У него всегда очень интересные костюмы, выдержанные в традициях якутского костюма, но, тем не менее, отвечающие современным требованиям моды. Сегодня, как мы знаем, в моде стилизация. У него бывает очень интересная именно стилизация якутского костюма. Мужское пальто, которое чаще всего бывает на нем, это интерпретация традиционного вида пальто летнего тонкого, который называется онолохсо. Особенностью этого пальто является то, что он, как правило, шьется из однотонного материала. Используются, как правило, достаточно дорогие материалы, интересные, с интересной фактурой. Другой особенностью является то, что у него всегда бывает отдельный черный воротник, как и заложено в традициях. Да? И по воротнику иногда судили по социальной принадлежности хозяина этого костюма. Вот. Из украшений сегодня как раз на костюме Есенина Сергеевича можно увидеть популярный нынче орнамент, несущий в себе обережное значение, бесхарах так называемый. Да? Это ромбики, которые идут в два ряда по передним бортам пальто. Их может быть 6 штук или 8 штук, по 3-4 штуки соответственно на каждой стороне. Изначально этот орнамент нашивался поверх тех мест, куда нашивались петлички для пуговицы и ножка самой пуговицы. Постепенно от такого вот достаточно утилитарного значения он начал приобретать уже декоративное значение, и сегодня он также используется вот в мужском костюме как именно декоративный элемент. Они могут быть разными, шьются иногда из ткани контрастного цвета, иногда бывает из металла, как правило, из серебра или из белых металлов. Подвески на них на нижних концах могут быть, могут и не быть, это зависит уже от самого владельца, от его вкусовых предпочтений. Орнаментация на нем бывает, как правило, геометрическая. Это разделенный на 4 части квадрат или на 5 частей, иногда бывает там и растительный орнамент. По поводу орнаментации скажу, что еще на поясе бывает очень красивый орнамент, да, и вообще мужской пояс – это показатель, опять-таки же, своего владельца. Такая функция была у поясов и раньше, в давние времена, и сохраняется до сих пор. Да, все-таки видно, когда мужчина имеет очень красивый пояс, подходящий и сделанный специально под него, под заказ. И это все-таки говорит об его вкусовых предпочтениях и о его статусе. Да. И, пожалуй, вот пояс и орнаментация этих обережных деталей, да, это единственные части, куда могли наноситься растительные орнаменты в контексте мужского гардероба, потому что чаще всего растительный орнамент все-таки присущ именно женскому гардеробу, потому что оно связано с плодородным началом. А в мужском же костюме оно больше означает желание роста и развития владельцу этого костюма или отдельных элементов его гардероба.
Также вот на костюме Есенина Сергеевича на верхней части, на плечах, можно наблюдать отдельные вставки из контрастного материала и отделанные металлическими нашивками. Да? Вот эта часть пришла немножко из другого костюма, который называлась катылахсон. Опять-таки же летнее нарядное пальто, оно бывает и мужским, и женским, отличалось только контрастностью и богатством убранства. Мужской костюм, как правило, он бывает более сдержанным и менее контрастным, но тем не менее такие вставки по подолу, по бортам и по плечам костюма иногда встречаются. И вот эта вставка на плечах костюма, она наблюдается даже в костюмах 17 века, так что здесь мы можем видеть такую некую связь с архаичными, древними, более древними традициями. Вот. Также из особенностей, можно сказать, это оборки, фалбары, так называемые, да, оборки рукавов. Раньше это делалось для того, чтобы защитить ткань костюма вот в этих местах, чтобы оно дольше прослужило хозяину. Постепенно объем рукава начал служить показателем уже материального достатка своего хозяина, потому что в старину достать большое количество дорогого материала было достаточно проблематично. И, соответственно, если ты можешь себе позволить потратить большое количество ткани на рукав, соответственно, у тебя соответствующее материальное положение. Поэтому весь костюм, он говорил о таких особенностях его владельца. Да? Вот. Интересно, также в костюме Есенина Сергеевича можно отметить обувь. Как правило, обувь, сегодня, во всяком случае, к обуви не совсем такое большое внимание уделяет, иногда могут обойтись обычной обувью, туфлями, может быть, более нарядными, да? Но все-таки костюм, он целостный вид приобретает только когда он полностью надет на человека, начиная от головного убора и заканчивая обувью, конечно же, да? Сегодня, конечно, такая же обувь, как в XIX веке, она не шьется, потому что уже не отвечала бы современным требованиям. Сейчас это больше сапоги, стилизованные под национальную обувь. Да? И сохраняются вот эти на передние, на носке контрастная обязательно полоска. Раньше она несла в себе технические особенности шитья обуви. Сегодня это как декоративный элемент используется. Верхняя оторочка, беля так называемая, да? На мужской обуви, конечно, бывает более скромным. Это геометрические какие-то орнаменты могут быть вышитые или сделаны из металла. Сегодня мы видим разные вариации. Могут быть и из кожи они сшиты. И мужская обувь сегодня тоже заслуживает особого интереса и требует своего дальнейшего развития. Раньше по обуви можно было узнать о степени стильности, щегольства мужчины, который носит эту обувь. Вот завязки, которые завязывались вокруг щиколотки, они могли достигать до 1,5 метра в длину для того, чтобы его владелец мог красиво, по-особенному завязать этот самый шнурок вокруг щиколотки. И от того, насколько интересно завязано, можно было судить как раз о щегольстве, и это был такой элемент, когда на празднике, особенно на эсэхе, мужчина мог показать, что настолько он интересный и стильный мужчина. Сегодня во многом все равно традиции якутского национального костюма сохраняются, да, и здесь, конечно, я думаю, большую роль играют наши известные люди, наши политики в том числе, потому что все равно они задают некий тон костюма, особенно мужскому. Если женский костюм все равно так или иначе очень разнообразен и очень зависит от вкусовых предпочтений женщины, то мужской костюм, он все равно сохраняется более сдержанным и более подверженным канонам. И поэтому известным, знаковым людям, мне кажется, нужно о костюмах задумываться еще и в том смысле, что они все-таки не диктуют, может быть, моду, но, тем не менее, служат примером удачных стилизаций. То есть женский костюм сильно изменился, да, вот из-за, может быть, влияния моды западной? Да, женщины вообще в целом существа достаточно изменчивые и подверженные влиянию моды, да, и сегодня мы видим, что модными стали стилизованные холодаи, приталенные, с кружевами, из очень тонких тканей, многослойные.
и так далее, да, но они не являются традиционными. Это как раз есть стилизация, и здесь очень многое зависит от именно вкуса самой женщины, что ей хочется выразить своим костюмом. Александра Николаевна, вот вы сейчас отметили вот удачные примеры стилизации, да, в современной якутской национальной одежде. А есть ли какие-нибудь грубые ошибки, которых не стоит совершать? Отмечали вы как эксперт? Да, к сожалению, могу отметить и не очень удачные примеры стилизации, да, но здесь во многом зависит от незнаний вообще костюма традиционного, истоков и канонов якутского костюма. Можно привести такой пример, когда в целом костюм, образ этого костюма не соответствует возрасту человека, его цветовая гамма не совсем является удачной, скажем так. Да? Из последних примеров я могу сказать о том, что, вот, например, шьют платья холодай стилизации, приталенные, но его декоративное оформление, особенно в верхней части, уж слишком отсылает к костюму казаков европейской части России, да, и тут уже совершенно другой облик костюма появляется. Не очень удачной бывает решение головного убора, когда во многом отталкивается от своей фантазии, а не от существовавших канонов. И тогда костюм может выглядеть громоздко и создавать не очень гармоничное впечатление. Это возникает, когда приобретается готовый костюм, чаще всего, да? Потому что когда костюм шьется специально под человека, все-таки учитывается особенности как его фигуры, так и его характера. И одежда наша — это все равно воплощение нашего внутреннего состояния, тем более национальная одежда. Ту, которую мы одеваем по особенным случаям, она должна полностью отражать наш внутренний мир и соответствовать традициям якутского народа. Стилизация, она все-таки предполагает не абсолютный полет фантазии мастера, да, а все-таки истоки, традиционность где-то хотя бы должна соблюдаться. И для этого нужно очень хорошо, досконально знать историю самого костюма, чтобы интерпретация получилась удачной. Еще бывает так, что исконно женский костюм или женские украшения, которые предназначены именно для матери семейства, тоже для зрелой женщины, надеваются на девочку. Это тоже нарушение традиций, идущее от незнания. Бывает так, что элементы женского гардероба или орнаментации женского гардероба перенесены на мужскую одежду. Это тоже недопустимо, даже в стилизации. По поводу фасона, конечно, тут можно говорить долго, но фасон — это все-таки больше зависит от особенностей фигуры, от того, что хотелось бы подчеркнуть или скрыть на данный момент. Да? И поэтому здесь еще более-менее допустимы какие-то решения, тем более если это касается костюма молодых людей, которые, может быть, хотят выглядеть современно. Да? Но здесь надо не путать традиционность и стилизацию, различать эти две вещи. Спасибо, Александра Николаевна, за интересную беседу. Уверена, что наши зрители узнали очень много нового. Это была программа «Акцент». До встречи!